Добрый день, дорогие друзья. Это ваш брат Приск из Монреаля, и это помощь из святилища. Я рад снова быть с вами, я рад снова этой возможностью поделиться с вами Божьим Словом. И как всегда говорю убежденно, что у Бога есть Слово для тебя, у Бога есть Слово для меня. И не перестаю повторять, ты благословлен, пожалуйста, поделись, чтобы и также другой человек был благословлен. У меня нету никого, это 5-я часть. Пока я на эту часть завершу эту серию, хотя есть многое, о чем можно было бы говорить. Это Евангелие от Иоанна в 5 главе, читаю. И мы эту историю знаем, но я буду читать 5 глава с 5 стиха. Написано такие слова. Тут был человек, находившийся в болезни 38 лет. Иисус, увидев его лежащего и узнав, что он лежит уже долгое время, говорит ему: «Хочешь ли быть здоров?» Больной отвечал ему: «Так, Господи, но не имею человека, который опустил бы меня в купальню, когда возьмется вода. Когда же я прихожу, другой уже сходит прежде меня». Иисус говорит ему: «Встань, возьми постель твою и ходи». И он тотчас выздоровел и взял постель свою и пошел. Было же это в день субботний. Поэтому иудеи говорили исцеленному: «Сегодня суббота, не должно тебе брать постели». Он отвечал им: «Кто меня исцелил, тот мне сказал: возьми постель твою и ходи». Его спросили: «Кто тот человек, который сказал тебе: возьми постель твою и ходи?» Исцеленный же не знал, кто он, ибо Иисус скрылся в народе, бывшем на том месте. Потом Иисус встретил его в храме и сказал ему: «Вот ты выздоровел. Не греши больше, чтобы не случилось с тобой чего хуже». Человек этот пошел и объявил иудеям, что исцеленный его есть Иисус. И стали иудеи гнать Иисуса и искать убить его за то, что он делал такие дела в субботу. Иисус же говорил им: «Отец мой до ныне делает, и я делаю». Аминь. Итак, сегодня я эту тему продолжаю, но я хочу подчеркнуть, мы об этом все слышали, читали уже эту историю, я думаю, что это известно многим. 38 лет человек находится в болезнях. Знаете, 38 это условное понятие. В кавычках условное. Потому что это одно состояние, когда человек находится 38 лет. Он просто живет 38 лет под благодатью, когда радостно, когда все хорошо. Время как на крыльях летит. Даже возьмем 1 год, возьмем неделю. У тебя все нормально, все хорошо, особо нет проблем, ты не болеешь, работаешь, все хорошо, дома. Послушай, неделя проходит, как на крыльях. Но та же самая неделя, то же самое количество дней. Когда человек в болезнях, в мучениях, послушай, или ты болеешь и так далее, эта неделя проходит мучительно. Не то, что на крыльях. Крыльев-то уже нету. Как если время ползет, или же даже время остановилось. Тебе словно, как бы время не движется. Теперь подумайте, что этот человек, он находился в таком состоянии, в больном состоянии 38 лет. Это был целый ад. И Христос, увидев его, говорит: «Хочешь быть здоров?» Мы понимаем, что Иисус, Он целитель. И моя тема сегодня это не исцеление. Но я говорю одно. Иисус всегда входил в нуждах людей. Иисус
Он целитель. Иисус исцеляет. Иисус освобождает. Иисус любит. Иисус благословляет. Иисус наставляет. Иисус поддерживает. Иисус изгоняет демонов и бесов. Иисус Христос. И Он продолжает это делать и поныне. Итак, грань моя сегодня не исцеление. Хотя я утверждаю, что здесь именно об исцелении, я хочу просто подчеркнуть какую-то грань тонкую. Иисус говорит ему: встань, возьми постель твою и ходи. И написано здесь, что он тотчас встал, взял постель и пошел. И люди, иудеи встретили его и спросили: эй, стоп! Смотрите, когда мы читаем эту историю внимательно, мы обращаем внимание на некоторые вещи. Смотрите, читая внимательно всю эту историю, иудеи, которые были здесь, они не были против исцеления. Они не противились исцелению, они не выступали против исцеления, нет. Они были здесь, больше всего обращая внимание на субботу. И когда мы читаем внимательно, они не говорят: почему ты исцелен? Он говорит: почему? Кто тебе сказал? Тебе не должно брать твою постель в субботу. Почему? Ну потому что по иудейским традициям в субботе нельзя работать. И это было написано в Ветхом Завете, нельзя работать. Но только в Ветхом Завете не было определено, какие работы нужны, что входило туда, в том, что нельзя работать. Конечно, раввины определили, есть 39 видов работы, которые нельзя делать. И, конечно, в этих 39, которые есть, там также постель нельзя брать. Поэтому они в этом и обвинили этого человека, что тебе не должно брать постель. Потому что они, знаете, есть иудеи, которые понимали прекрасно, что они не могут выступать против исцеления, потому что они знали своего Бога. Они знали, что их Бог целитель. Они знали, что Бог, Он Егова Рафа, целитель. Поэтому выступать против самого факта исцеления было бы бесполезно. Но они на что-то другое выступали. Они говорят: нет, тебе не должно брать постель в субботу. То есть они были за субботу. Нельзя в субботу творить добро. Они не против исцеления. И это для нас сильная весть. Даже люди, которые боролись против Христа, они признавали, что исцеление есть. Они признавали, что Бог целитель. Они признавали, что Бог исцеляет. Но они говорили: нет, Он исцеляет, но только давать только не в субботу. Пусть исцеляет в другой день. То есть они хотели дать определенному расписанию Божьим делам. Когда Богу что делать, когда и как это делать. Никто из людей не вправе приказать Богу. Никто не вправе и не может навязывать Богу своими мыслями и так далее, или приказать. Я хочу, чтобы только сейчас и так далее. Нет. Бог остается суверенным. Бог — это суверенная личность. Поэтому здесь они спросили: кто этот человек? Кто сказал тебе возьми постель? Кто этот человек? Интересно, даже исцеленный сам не знал, кто такой Христос. Это благодать Божья. Человек получил дар от Бога. Человек получил благословение от Бога, даже не зная, кто ему дал это благословение. Кто ему оказал это благословение. Это наш Бог, это наш Иисус Христос. Он помогает всем. Он помогает всем. Он помогает и тебе, Он помогает мне, но Он также помогает всем людям. Это наш Бог, это Иисус Христос. Исцеленный не знал, кто его исцелил. Только потом, спустя некоторого времени, они встретились где? В храме. Они встретились в храме, потому что Иисус был в храме. Это был дом его отца. Однажды он сказал маме и папе: зачем вы меня искали? Все. Не знаете, что мне должно быть в доме моего отца? Храм, это был дом его, это было его место. Он говорит: я в храме. И он находился в храме в то время. И исцеленный, слава Богу, за таких людей, он получил исцеление.
On se не побежал везде, по всем друзьям. Он не побежал сначала по всем, я не знаю куда. Он оказался в храме. Я не знаю, почему в храме. Хотя я знаю, что это купальня Вифезда находился возле храма. Но он не был обязан туда пойти после получения исцеления. Есть люди, которые не забывают те места, где им оказали добро. Есть люди, которые признают авторитет Бога. Есть люди, которые признают, которые благодарны, которые не перечеркивают то, что Бог для них сделал. Они имеют благодарность. Они как эти прокаженные, 10 исцелились, но почему только один вернулся. Есть такие люди, как тот один, которые возвращаются и говорят спасибо. Этот исцеленный, он пошел в храм, и там кого он встретил? Он встретил Иисуса Христа. Аллилуйя! Аллилуйя! Я знаю, что это физически, но я просто хочу показать, что, послушай, Иисус говорит ему, теперь ты здоров, ты выздоровел, но смотри, не греши больше. Потому что цель Христа не только давать людям исцеление. Иисус пришел для того, чтобы прежде всего, чтобы отношения людей с Богом они были восстановлены. Иисус пришел для того, чтобы мы получили спасение. Прежде всего, Иисус, Он желает, чтобы люди спаслись и достигали познания истины. Это цель Бога. Поэтому исцеление, это как часть, это само собой разумеется для Него. Но Его цель, это душа человека. Его цель, это душа человека. Поэтому Иисус говорит ему, ты здоров. Радуйся, живи, ты здоров. Но послушай, не греши больше. О, стоп, это Иисус говорит такие слова? Пожалуйста, я верю в благодать Божьей. Я тоже говорю о благодати. Оказывается, Иисус может говорить не грешит? Иисус есть любовь. Почему Иисус говорит ему не греши больше? Он же любовь. Наоборот, зачем ему упоминать о грехе? Как это? Упоминать человеку о грехе. Так нельзя. Бог же должен любить всех. Причем тут грех? Иисус говорит, я повторяю, читаю из Библии. Иисус говорит раз этому человеку. Вот написано здесь. Стих 14. Они встретились в храме, Иисус говорит ему, вот ты выздоровел, не греши больше. Чтобы не случилось с тобой чего хуже. Оказывается, во всей полноте своей любви, во всем этом, что Иисус любит людей, Иисус говорит также, не греши больше. Благодать не означает паспорт, что мы можем творить все, что хотим. Нет. Благодать Божия – это сверхъестественная способность Бога, сила Бога, которая позволяет мне не грешить. Это не пропуск к тому, чтобы творить все, что хочу. Нет. Наоборот, это сила, которая позволяет мне не делать грех, не поступать неправильно. Вот о чем. Поэтому этот человек здесь, исцеленный человек. Иисус говорит ему, сам Иисус говорит ему, впредь не греши, иди, пожалуйста. И, конечно, этот человек, он же такой добрый. Он идет. К кому он идет? Он идет и всем рассказывает. Он пошел к иудеям, им рассказывает. Вы же спрашивали, кто такой меня исцелил? Я тогда не знал его. Но теперь я с ним познакомился, и я возвращаюсь, я вам даю ответ. Его зовут Иисус. Аллилуйя. Этот человек, который меня исцелил, я раньше его не знал. Но я теперь узнал его, и его имя Иисус. Я не знаю, чего он надеялся, что эти люди тоже возрадуются с ними вместе, или как, я не знаю. Но по крайней мере он им принес ответ. Дорогие, Иисус – это единственный человек среди множества, который, возможно, проходил мимо этого больного, который встретил его и который дал ему исцеление. Иисус – единственный, который переправился в другую сторону для того, чтобы привести освобождение Гадаринскому одержимому. Иисус – тот, который встретил эту вдову из Наини, который выходил, когда шла на похорон, который остановила смерть и вернула жизнь. Иисус единственный, который, когда стояли все иудеи в субботний день, когда они говорили, в субботу нельзя ничего такого делать, Иисус говорит человеку, который имел расслабленную руку, или же, как называется, расслабленную руку, он говорит ему, протяни свою руку. И рука стала здоровой сразу, мгновенно. Иисус единственный человек. И для Иисуса Христа
который единственный человек, способен такие вещи делать, для него любой, каждый человек также единственный. Для Иисуса любой человек единственный. Подход его к тебе, он находит подход к твоему сердцу. Иудеи, фарисеи были там. Они говорили, они уплелись за субботу. Они там были готовы его за субботу. Послушайте, Иисус хотел просто преподать им урок, что добро нужно делать во всякое время. У добра нету расписания. У добра нету расписания. Иисус хотел показать им, что добро нужно всегда делать. И Библия говорит нам, делай добро во всякое время. Иисус говорит иудеям, которые хотели потом убить его, он говорит, отец мой до ныне делает, и я делаю. Бог, отец мой, он делает добро и поныне, и сейчас отец, он делает добро, и я буду делать добро. Дорогие, давайте будем творить добро. Без расписания, без ограничений. Будем стараться делать добро. Для них был важен расписание. Для иудеев были важны именно сами ритуалы. Такой день тут нет. Иисус, он идет за ритуалами. Он не находится в рамках ритуала. Он не находится в рамках конфессии. Он не находится в рамках деноминации. Он не находится в рамках поместной церкви. Иисус идет за пределами. Он желает спасти. Он желает помочь. Он желает исцелить. Он желает спасти людей. Но послушайте, добро твори во всякое время. Потому что Бог добр. Он добр к тебе, Он добр ко мне. Итак, дорогие святые, на самом деле, нам нужно понимать, что наш Бог, Он добрый Бог. Наш Бог, Он прекрасен. Он единственный, повторяю, единственный человек, для которого каждый человек единственный. Ты у него единственный, и он любит тебя. Он ценит тебя. Он дорожит тобою. Он пришел на эту землю ради тебя, дорогой человек. Дорогой друг, Иисус пришел ради тебя. И научись, давайте научимся ценить его добро. Но Бог, Он всем делает добро. Но давайте мы будем людьми, теми людьми, которые благодарны, которые возвращают благодарность Богу. Этот человек после чуда, он сначала оказался в храме. Он сначала не пошел автографы раздавать или писать статьи и так далее. Он сначала в храме. Послушай, насколько мы благодарны Богу за то, что мы имеем, за то, что Он для нас делает. Или мы это примем как бы за само собой разумеется, или же мы ценим. Ты сейчас на меня смотришь, ты смотришь эту передачу. У тебя есть зрение. Осознаешь ли ты это? Ты можешь ходить. Ты можешь включать свой компьютер. Ты дышишь. Давайте будем ценить тем, что мы имеем сейчас и сегодня. Мы хотим лучше. Это хорошо. Но цени то, что ты уже имеешь сегодня. Будь благодарным человеком. И также ты твори добро. Иисус учит здесь. Он желает внушить этим фарисеям, что нужно творить добро. В центре служения Иисуса всегда был человек. В центре служения Христа никогда не было здания, никогда не были материальные блага. В центре служения Христа всегда был человек. Пусть в центре твоего служения, в центре твоей жизни именно будет человек.
Пусть будет человек в центре твоей жизни. Не служение ради служения. Не просто церковь ради структуры. Если все это есть для того, чтобы служить людям, это хорошо. Но если все это есть ради просто, чтобы они были как структура, как мощь, чтобы видели просто люди. Я не Бог, не могу судить, но нужно немножко какие-то вещи менять. Какие-то корректировки привести. Пусть Бог благословит тебя. Пусть Бог благословит меня. Мы с тобой встретимся в следующую пятницу. Это ваш брат Приск из Монреаля. Это была помощь из святилища. И как я говорю всегда, ты благословлен. Пожалуйста, поделись. Чтобы и также человек, другой, он был благословлен. Этим также ты распространяешь добро. Ибо Слово Божие это доброе. Распространяй, делись. Если ты благословлен, ты также можешь писать какой-то комментарий, насколько ты благословлен. Некоторые пишут мне это в сообщениях, некоторые в открытой форме. Пожалуйста, как хочешь, но ты можешь быть благословен также для других людей. Я благословляю твою жизнь во имя Иисуса Христа. Я благословляю тебя, я благословляю твое служение, твою семью, твою работу, твоих детей. Полностью я покрываю тебя кровью Иисуса Христа. И я провозглашаю исцеление Божье в твою жизнь. Я говорю восстановление, я говорю укрепление, и я молюсь именем Иисуса Христа из Назарета, чтобы сила Всевышнего, чтобы сила Божья, она сошла на тебя. Если какая-то боль есть, если есть болезнь, если есть какая-то немощь, пусть исцеление Божье происходит прямо сейчас в твоей жизни. Пусть Божье исцеление, пусть чудо Божье совершается в твоей жизни, в твоей судьбе. Пусть финансовые проблемы, они разрешаются, ибо Бог, Он есть тот, который восполняет все наши нужды и потребности. Пусть все нужды, они будут покрыты Богом. И пусть имя Бога прославляется в твоей жизни. Пусть имя Бога прославляется через тебя. И пусть имя Бога прославляется в тебя именно. Именно в тебя, дорогой брат. Пусть Бог благословит и хранит тебя. Встретимся в следующий раз. Это ваш брат Приск из Монреаля. Это была помощь из святилища. Аминь. До встречи. Не забудь поделиться. Аминь.